Здравствуйте, друзья! Меня зовут Павел Крылов, и сегодня я вам покажу упражнение, которое называется «Кошка». С помощью этого упражнения вы сможете расслабить и слегка растянуть мышцы вдоль своего позвоночника. Итак, встаем в позу четырехугольника, так, чтобы ваши ладони находились под плечами, так, чтобы колени находились под тазом, то есть на ширине таза. Можно сделать носки вместе, пятки в сторону. Главное, чтобы ваши руки были параллельны вашим бедрам. Спина изначально прямая. Выполняйте упражнение от копчика к голове. На вдохе вы позвонок за позвонком раскрываете всю переднюю часть туловища и в конце слегка приподнимаете голову. На выдохе движением от копчика, позвонок за позвонком округляете свою спину. Итак, на вдохе и на выдохе, на раскрытие и на округление спины движение волной начинается от копчика. Важно не напрягать ничего в своем теле. Важно, как только вы начали движение на раскрытие, сразу же толкнуться руками, развернуть бицепсы, чтобы не проваливаться между лопаток. Тогда вы не будете чувствовать напряжение в пояснице, а будете чувствовать раскрытие грудной клетки. На выдохе позвонок за позвонком от копчика округляем свою спину, в конце опускаем голову. На вдохе от копчика позвонок за позвонком, толкаясь руками, раскрывая бицепсы, раскрываем всю переднюю часть туловища. Вот такое простое упражнение.